Французский писатель и фотограф Филипп Тристан приехал в Сибирь в конце декабря. Больше всего времени он провел на Алтае. Именно этому региону посвящена его книга «Путешествие по Сибири». Филипп признается, что полюбил красоты Алтая и сделал серию снимков природы и людей, живущих там. Чтобы поделиться с новосибирцами видами своей родины, он открыл выставку фотографий, сделанных во французском регионе Бретань. Увидеть снимки можно в рамках нашего интервью и в областной научной библиотеке. Фотографией Филипп занимается около 30 лет, предпочитает пленочную технику. Здравствуйте! Сегодня у нас в гостях писатель и фотограф Филипп Тристан. Еще раз здравствуйте! На прошлой неделе мы с вами уже встречались и говорили о выставке, которая проходит в областной научной библиотеке. И тогда вы сказали, что вам очень понравился Алтай. И сделали тоже несколько снимков, но приехали-то сюда писать книгу об Алтае. Вот что вас так зацепило в этом регионе? Donc j'ai travaillé dans le Kraï de l'Altaï, il faut préciser quand même, c'est pas la République. Moi ce que j'ai aimé donc, dans tout l'Altaï, c'est son histoire et sa préhistoire, très important. C'était un lieu très important du monde à l'époque de la préhistoire. Et puis donc j'ai beaucoup aimé les paysages. Le côté rural de ces pейзажи, les maisons rurales, etc. Я работал в Алтайском крае, важно здесь уточнить, и это очень особенное место, безумно красивые пейзажи, деревенские пейзажи, в частности, деревенские домики, все это очень мило. И стоит отметить еще историческую сторону, тот же район Колывани, то есть в данном регионе мы видим некоторое сочетание очень естественной жизни, но в то же время исторической составляющей. Что касается пейзажей, сказали, вас они поразили, поднимались или нет на горы, и вообще, какую из фотографий в итоге пейзажную вы бы назвали самой экстремальной? Donc en fait, on allait à Tchariskoye et il faut suivre une piste, c'est-à-dire c'est une route qui n'est pas goudronnée, dans la montagne pendant très longtemps. Et on avait des très grands paysages avec des très grandes ouvertures, comme ça, on voyait très loin. Это было, пожалуй, в местечке, которое называется Чарышское. Дорога в горах, мы поднимались по ней вместе, мы поднимались по ней на лошадях, и там действительно очень красивые, мощные пейзажи. В тот момент, когда мы поднимались, все, это было вечером, все светилось золотым светом, безумно красиво была дорога, лошади, вот этот золотой закат, и фотография, которая у меня получилась, она действительно была сложной, несколько экстремальной, но наполненной эмоциями. Что касается культуры и алтайского народа, что вас, может быть, удивило в этом народе, что понравилось, что не понравилось? Вообще особенности людей, которые живут на Алтае, вашим взглядом? Alors, j'ai passé 2 jours dans le musée régional de Barnaoul, où j'ai appris à la fois donc la préhistoire, la période historique avant l'arrivée des Russes, les relations avec les Russes, donc toute l'histoire du peuple originel de l'Altaï, et puis après le mélange. 2 дня я провел в областном музее города Барнаула. Там рассказывалось об истории связи, об истории отношений людей, которые жили в Алтайском регионе с русским народом. И действительно было очень интересно проследить все вот эти исторические грани и узнать, как на самом деле все это происходило. Мне интересно, нашли ли вы друзей на Алтае? Подружились ли с кем-то? Oui, bien sûr. On a passé des très bons moments. On a avec les gens qui m'accompagnaient de Barnaoul, bien sûr, avec des gens que j'ai rencontrés, à la fois des chanteuses que j'ai rencontrées à Belukurica, un couple qui accueillait des touristes dans des maisons à Синтелек. Да, мы действительно хорошо провели очень время с людьми, которых я встретил в Белокурихе, семейные пары, которые принимают туристов в Синтелеке, в Бийске, в Новопокровке. Я познакомился с замечательными людьми, которые живут в казачьем поселении. Мы еще обязательно к этой теме вернемся. Прямо сейчас нам нужно обязательно посмотреть новости, после чего, я думаю, поговорим о вашей книге, которая тоже, кстати, написана про Алтай.
Сегодня к нам в гости заглянул французский писатель и фотограф Филипп Тристан. В наш город он приехал в конце декабря, до этого путешествовал по Киргизии. Почти 30 лет он увлекается фотографией, хотя образование имеет гуманитарное. В Сибирь он приехал, чтобы написать книгу об Алтае. Это будет его вторая издательская работа. А вот текстов для фильмов и песен наш гость написал значительно больше. О своих сибирских впечатлениях он рассказывает в нашем интервью. А мы продолжаем нашу беседу, и я напомню, что сегодня у нас в гостях фотограф и писатель Филипп Тристан. Мы поговорили о том, какие интересные кадры вам удалось заснять на Алтае, но дело в том, что есть ведь еще и книга 240 страниц об Алтае, путешествие по Сибири. Наверняка были с вами какие-то приключения. Если скажете «нет», не поверю. Oui, déjà une très belle aventure qu'on a passée, c'était une journée qu'on a passée à cheval. Où on est monté dans un petit lac qui s'appelle le lac Mort, dans les montagnes près du Kazakhstan. Donc c'était vraiment très joli et le guide qui s'appelle Sergei nous a, quand on est arrivé au lac, il nous a préparé un repas. Действительно были потрясающие приключения. Одно из самых запоминающихся – это прогулка на лошадях. Мы поднимались к Мертвому озеру в горах недалеко от Казахстана, от границы с Казахстаном. И наш гид Сергей, который показывал нам все красоты данного края, приготовил для нас потрясающий обед тогда. Был невероятный пикник. Он взял с собой, казалось бы, в 10 раз больше еды, чем могло вместиться в сумку. Достал из сумки небольшой чайничек, повесил его над костром, такой импровизированный чай у нас был, и накрыл его еще, плюс ко всему, скатертью, чтобы чайник не украли, сказал мне. То есть чайники все-таки крадут, да? А расскажите, главный герой книги вы сам? Я так понимаю, все-таки это ваши путешествия, ваши впечатления, да? Bon, effectivement, moi je suis le narrateur, si vous voulez, et l'acteur aussi. Mais il y a des personnages dans le livre. Il y a des personnages qu'on voit progresser dans le livre. J'ai beaucoup travaillé sur le fait que je voulais que le livre se livre un peu comme un roman. C'est-à-dire qu'il y a des personnages. В первую очередь, я, конечно же, рассказчик, можно назвать меня главным героем, но есть и другие персонажи в этой книге. Получилось немного что-то вроде романа. Есть Валерий, который сопровождал меня все мое путешествие на Алтае, переводчики, которые были со мной постоянно, другие люди, которые постоянно находились рядом, поэтому очень много персонажей книги. Это реальные люди или вымышленные? Absolument. Oui, bien sûr, c'est tous des gens réels, mais dans le livre, il y a la vie. C'est pas un catalogue touristique. C'est vraiment un livre rempli de vie. Конечно же, это реальные персонажи, и в первую очередь это же не туристический каталог, это книга о жизни, она полна различных жизненных событий, и это ни в коем случае не вымышленные персонажи. Если уже заговорили про жизнь, вот какой вопрос. До того, как вы ехали на Алтай, наверняка много читали об этом регионе. Вот ваши ожидания совпали с реальной жизнью, с вашими впечатлениями? Oui, disons qu'il y a deux livres qui m'avaient marqué avant, récents. C'était un livre de Dominique Fernandez qui était venu en 2010 avec un projet du Transsibérien et qui parlait notamment de Novosibirsk. Mais il y avait surtout un écrivain qui s'appelle Colin Dubrow. До моей поездки я ознакомился с двумя книгами. Первая книга автора Доминика Фернандеза, написанная в 2010 году, о его путешествии по Транссибирской магистрали. И вторая – это книга писательницы Колин Дюброн. Книга называется «В Сибири», и в частности она была написана об алтайской принцессе, о мумии, которую там нашли. И что касается книги, все-таки она написана для российской публики, либо для французской, и где она выйдет? Сможем ли мы ее прочитать? Donc on attend une double version. J'ai déjà Для этой книги у нас будет две версии, она выйдет и на французском, и на русском языках, соответственно, выйдет скоро и в России, поэтому все смогут ее прочитать и ознакомиться. Что ж, будем с нетерпением ждать. Спасибо большое за интересные рассказы, интересное интервью. Я напомню, что сегодня у нас в гостях был писатель и фотограф Филипп Тристан. Спасибо.